Вторая часть теста на уличный румынский. Проверяем, поймете ли вы местных без словаря. Я даю ситуацию и подсказку, а вы угадываете слово. Загибайте пальцы. Как сказать, что вы достали билеты на концерт или выпили кофе абсолютно бесплатно, на халяву? Короткое словечко из 4 букв. Догадались? Это мока. Мока. Мока? Шамока. A fost și biletul Moca. Мока. Как одним словом назвать хитрого, пронырливого человека, который умеет выкрутиться из любой ситуации? Кстати, так часто говорят и про очень крутую вещь. Начинается на шипящую. Вспомнили? Это шмекер. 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 Как назвать вещь или идею, которая просто огонь и высший сорт? Дословно на русский это переводится как товар. Вспоминайте, это марфа. Wow, ce marfă, mamă, ce marfă. Марфа. Вы сняли квартиру или купили вещь, а оказалось, что вас обманули или подсунули брак. Как одним существительным назвать обман или развод на деньги? Подсказка, дословно это переводится как колючка или шип. Вспомнили? Это слово цяпă. Este o țeapă. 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 Asta e o mare țeapă! Вы составили список дел на день, оплатили счета, сдали отчет. Как коротко сказать выполнено или галочка поставлена? Очень полезное слово для работы. Это бифат. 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 Ваш мозг успевал выдавать правильные ответы до моей подсказки? Напишите в комментариях, какое слово оказалось самым сложным.